Отопительно-варочная чугунная печь завода Ля Нордика со встроенной духовкой. Данное изделие мощностью 6 кВт рассчитано для отопления воздухом помещений до 80 квадратных метров. Вес качественного европейского чугуна 63 килограмма. Габариты изделия: 62 см высота, 82 ширина и 44 глубина. Справа видим духовку, слева непосредственно сам камин-топку. Загружаем дрова сюда, здесь происходит процесс горения, зола осыпается в нижнее помещение в зольник. Справа видим духовку для приготовления покушать. Духовка с панорамным стеклом двухсегментная. Вверху на решетке стоит противень, снизу, например, еще один противень. Вверху находятся чугунные два круга для приготовления еды, также или разогрева воды. Чугунные круги съемные. Дымоход находится справа, диаметр 130 мм. В наличии тепло